Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Кто скоро к вам проявится в своих эмоциях, чувствах, интересах? Давайте посмотрим. Загадайте, пожалуйста, свой срок. Не загадывайте слишком долгий. Чем короче срок, тем лучше. Тем виднее песочку. И пусть нужная информация вас найдет. Так и спросите, кто скоро проявит свое отношение либо чувство в мою сторону. Ни о ком не думайте, песочек все покажет сам. Я же прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ох, ничего себе. Так, ну ладно, разберемся. Меня вот смущает женщина. Женщина-крыса. Женщина-крыса. Прям в карман вам залезет, прям в душу вам залезет. Женщина-крыса близко, вы к себе подпустили какую-то крысу слишком близко. Вам были знаки, вас кто-то предупреждал, что крыса рядом, а вы отмахнулись и говорите: нет, хорошая женщина, бедная, несчастная, жалеете, вы эту крысу жалеете. Смотрите, какая крупная крыса, вот ее морда, вот видите, вот одна лапка передняя, да, живот, вот задняя лапка, попка какая огромная, хвост широченный, еще какой-то нестандартный. И вот она по габаритам, смотрите, какая огромная крыса. С вас размером. Подпустили, вы к себе подпустили крысу. Ох, сейчас давайте я лучше карту еще возьму. Я не пойму, что ей надо от вас. Мне показывают, что она карман вам отгрызает и в душу лезет. Грудь хочет вам расцарапать. Ох, подпустили. Еще хочу понять, что можно вам предпринять, чтобы эту крысу остановить, либо избежать чего-то нехорошего. Давайте сначала посмотрим, что за крыса, что ей надо, а потом посмотрим, можно ли ее остановить. Что за крыса? Ну, где-то в казенном доме у вас эта крыса. В казенном доме. На работе, если работаете, то на работе. Если не работаете, то в какой-то организации, учреждении, но вы с ней общаетесь и думаете, что она очень хороший, порядочный человек. А она нет, она крыса. Она завидует вам, она считает вас птицей большого, высокого полета, небольшого, высокого. И вот вы ей кость в горле. Хочется рвать, кусать, выгрызать. Хочется с вас что-то забрать. И так, чтобы, ну, прям и вам было все-таки известно, что это она сделала. Хочется, чтобы вы так не улыбались, как вы улыбаетесь, а то вы слишком счастливая в ее глазах. Она смотрит на вас и думает: вы какая счастливая, да? Ох, я тебя погрызу, ох, я тебе устрою горы. В следующую встречу, в следующий вот визит она себя проявит. Очень хорошо проявит, а вы будете как ребенок не готовы. Вы-то думаете, что вы друзья, либо вы подружились, что у вас прекрасные отношения, но кольцо — это союз, да? А она вам, значит, такую подлянку готовит. Давайте посмотрим, как избежать этого момента. Почему-то мне еще идет, что вы ее уважаете, что вы ее жалеете, что вы думаете: вот какая женщина, трудная судьба, такая хорошая, честная, справедливая, вот как-то с благородством к ней относитесь. А она подлая крыса, такая жирная крыса. Давайте посмотрим, что вам делать, чтобы избежать непоправимого. Ой, ну все равно что-то произойдет. Даже вот я вижу, что вы сможете отстоять свой
карман и не впустить в свою душу. У вас родовая защита, у вас своя защита, плюс вы сами энергетически наполненный человек. Но за наивность будет больно. За наивность, да, за то, что вы ей доверились, поверили, и что вы ее вот так уважали. За это будет больно. Потому что все равно какие-то неприятности она вам устроит. Вы понимаете, мир так несправедлив иногда, что люди, вот особенно такие крысы, они умеют надевать на себя такие масочки, что типа, ну нет, я хорошая, добрая, благородная, маскируются очень, да, удачно. А есть такие наивные, добрые люди, как вы, которые себя, вернее, других людей по себе судят. То есть вы знаете, что вы не подлая, что вы не коварная, что вы не имеете никакого злого умысла и зависти к другим людям. Вы так и других людей оцениваете. То есть тут буквально вам и в голову не приходило, что эта женщина подлая крыса и что она может напасть. Я вижу, что вам будет какой-то знак, ну, интуиция, да, интуиция кому-то подскажет, кому-то во сне сон приснится, накануне, да, будет какая-то информация. Плюс, опять же, смотрите, вы пришли на эту отсыпку, вы ее смотрите, значит, вы уже предупреждены, что где-то в казенном доме вас поджидает крыса. То есть вы будете готовы. Хотя бы наполовину, на 50% вы будете готовы. Конечно, элемент неожиданности тут будет, потому что до последнего вы будете не понимать, кто эта женщина. Но с другой стороны, не сможет она отгрызть ваш карман, и душа ваша под защитой. Но с другой стороны, будет очень неприятно и очень обидно, что эта женщина оказалась такой тварью и сволочью. Вот. Только, пожалуйста, не переставайте после этого момента верить людям. То есть вам не повезло с конкретным человеком. Это не значит, что все плохие. Просто вот нашла коса на камень, да? Бывает. Вот это как главное предупреждение. Дальше давайте отвлечемся. Вот мужчину показывают, красивый. Красивый мужчина, на лицо прям вообще заглядение. Прям красавчик. Очень такой видный парень. И этот парень, он вами очарован. Вы знаете, вы буквально вот взаимодействовали, какой-то разговор был. То ли вы с кем-то говорили, он рядом стоял, то ли вы с друг другом говорили. Вот наблюдал он вас, он прям поплыл, когда он вас увидел. Вы такое впечатление на него произвели. Ему казалось, что он где-то на облаках парит. Но вот так ему было приятно. Не мог наглядеться на вас. Прям это фотографировал глазами. Мужчина, который тает, когда вы рядом. Мужчина, который не хочет с собой бороться. Мужчина, который не может не думать о вас. Мужчина в тот срок, который вы загадали, вот он проявится. Но опять же, вы разные, проявится ваш поклонник по-разному. У кого-то мужчина просто там как-то вам напишет в соцсетях, да? Там смайлик пришлет, скажет: «Привет, это я», да, добавь в друзья. У кого-то отыграется, что мужчина там по телефону, да, вас вызвонит и что-то вам будет говорить, предлагать. У кого-то отыграется, что этот мужчина вас где-то будет поджидать, да, вот встретит, либо дождется после работы, например, либо когда вы там из дома выйдете и начнет с вами о чем-то говорить, вот звать вас на свидание, что-то там вам предлагать, себя предлагать в конце концов. Для вас это тоже будет большой неожиданностью, но приятной, да, приятно. С другой стороны, ну, может быть, вы не очень заинтересованы в этом мужчине, может быть, вы на него особо внимания не обращали, либо просто незнакомый мужчина, что вам на него сразу вешаться, цепляться, да, даже если вы и общались, да, это не значит, что вы там сразу с ним на свидание пойдете. Но все равно, да, я вижу, что тепло по телу у вас тоже расходится. Своим вниманием этот мужчина, он галантный, да, человек, воспитанный человек, он вас порадует. Может, это не будет так явно, что он зовет вас на свидание, но то, что он уделяет вам внимание, что он вами интересуется, это будет понятно. Очень красивый мужчина, видный, статный, и такой, за которым, ну, женщины бегают. Да? Есть такие женщины, которые бегают за мужчинами, за ним точно бегают. Ну, вы не такая женщина, я это сразу вижу, но вот другие женщины бегают. Опять же, смотрите, ваш престиж растет, потому что такой красавчик, да, хотя вы достойны и больших красавчиков. Я вижу, что это момент престижа, да, потому что этот мужчина выбирает вас, он с вами хочет общаться. И еще момент того, что вы обретаете свое превосходство над другими женщинами, потому что он других женщин избегает, которые за ним бегают, а к вам, наоборот, тянется.
Ну, будет чем похвастаться перед подружками. Придете на работу, либо там встретитесь с подружками, скажете: а вы знаете, кто мне написал? Вы знаете, кто меня на свидание водил? И они все обалдеют, обзавидуются, слюни пускать будут. Да, хороший мужчина. Я не вижу, как у вас тут сложится, но мужчина очень хороший. Вы его очаровали, вы на него как-то влияете, что он сам не свой, он теряется в вашем присутствии. Ну, либо, знаете, столько много эмоций, что он не может быть сам собой, да, вот прям как-то зажимается. Но это хорошо. Это хорошо, хорошо тем, что вот изначально, да, сформировалась такая позиция, что вы все, звезда, солнце, а он ваш спутник, да, вокруг вас должен крутиться. Ну, хороший знак. Дальше. У кого-то прошлое проявится, но проявится не конкретно, вот мужчина появился, а проявится информация об этом человеке. Ну, что сказать? Тот, кто вас обижал, сейчас в положении несчастного и обиженного человека. Что-то нехорошее случилось с вашим бывшим, с вашим прошлым. Но, с другой стороны, вы этих новостей, ну, может, и не ждали, но на них надеялись. Да? Возможно, человек вас обидел, возможно, вы видели его будущее, то есть видя его характер, манеры, поступки, вы понимали, чем это все закончится. И тут вот придет подтверждение, что все закончилось очень и очень плохо, очень плачевно. Человек в тяжелом положении, либо человек в каких-то бегах, либо под арестом, либо судим стал, ну, либо где-то вот валяется, спивается, да, и вы такая: ну, я точно знала, что так и будет. У вас тут разговор с кем-то, очень долгий разговор с очень красочными подробностями, там то ли очевидец с вами будет говорить, то ли человек, который, ну, допустим, может, не знаю, родственник этого мужчины, родственница, очень долгий разговор, но вы прям почувствуете, что вам не жаль этого вашего бывшего, но вам тепло. Тепло от того, что справедливость все-таки настигла этого человека, и за свои грехи и проступки он несет ответственность. Да? Еще, мои хорошие, вот у какой-то одной женщины отыграется, что женщина, которой ушел ваш бывший, увела, да, придет к вам и скажет: забирай свое чудо, я больше так не могу. А вы скажете: кушайте, подавитесь, да, нечего было лезть в наши отношения, а теперь мне тоже даром не надо. Вот это момент вообще триумфа будет для вас. Вы скажете: вот оно, подавилось, да, так его сильно хотела себе забрать, отобрать у меня, а теперь давай, как жуй и плачь. Прям такие какие-то страшные вещи будут рассказывать, что он ее там, не знаю, бьет, что он пьет, что он там все из дома выносит, что она там боится с ним. Ну, в общем, расскажет все, что есть в их жизни. Причем честно расскажет. Будет вас просить, будет вам говорить, что вот он типа тебя не разлюбил, пожалуйста, забери его себе, освободи меня от этого ужаса. Да? Вы скажете: не-не-не, дорогуша, расхлебай сама. Я уже давно умыла руки от вашей этой мерзкой ситуации. Я живу своей прекрасной жизнью, а вы там сами кувыркаетесь. Да, это интересно. Вот мне прям идет, что у вас глаза такие радостные, и вы прямо со всех сил сдерживаете улыбку, да, и боитесь, что вы сейчас рассмеетесь, и прям в лицо этой женщины. Ну, интересненько, конечно. Такие эмоции, да, их стоило подождать. Еще кто проявится? Проявится ваша подруга, но проявится, знаете, вот честностью. Ваша подруга вам признается, что она вам завидует. Ну, так и скажет: а я тебе завидую. И скажет, почему она вам завидует. И у вас какой-то инсайт произойдет, вы об этом никогда не думали и не считали, что это важно. Но когда вы поговорите, вы скажете, что у вас в жизни не все так плохо, как вам казалось. Разговор с этой подругой прям окрыляет вас. Ну, казалось бы, да, она признается в зависти, но признается честно, да, и объясняет, почему. И вы такая, как будто бы со стороны на себя смотрите и думаете: ну да, есть за что зацепиться, да, есть чем гордиться. Ну, допустим, подруга может признаться, что завидует вам как маме прекрасного ребенка, да, воспитанного, приятного, который учится, там, добивается, результативный.
либо завидуют тому, что вы там можете кушать все, что захотите, и не поправляться, либо завидуют тому, что у вас крепкая нервная система, что вы не только себя вытягиваете в трудные минуты, но и можете другим людям помогать. Понимаете, умению там, не знаю, принимать, прощать, забывать. Там у каждой будет свое. Но ваша подруга очень честна будет с вами. Ну, поэтому, наверное, она и есть ваша лучшая подруга. Ну вот, с подругой вам точно повезло. Повезло, так повезло. Еще я вижу какого-то взрослого человека, ну, относительно вас, да, человек старше, гораздо старше. И тут такой, знаете, пикантный момент. Я понимаю, что не у всех проиграется, но у кого-то точно проиграется. Этот дедушка, он признается, что он еще мужчина хоть куда, что у него мужской силы хоть отбавляй, и что у него там такой рекорд, да, там будет сотни загинать на пальцах, и скажет, вот могу тебя осчастливить. А у вас состояние хоть стой, хоть падай, но потому что, ну, дедушка, да, дедушка. И вы такая смотрите на него, дряхлый старичок, да, и туда же, да. Я не могу сказать, что он пристает, но он заставит вас покраснеть. Он заставит вас вспыхнуть просто красным цветом, да, вот кровь прильет к лицу, вы скажете, да как так? Вот что сказать? Вроде как на 3 буквы послать, ну неприлично. Дедушка старенький, да, вдруг он там не переживет, рассыпется. Либо там Кондратий его схватит. Промолчать, а вдруг он подумает, что вы согласны, да? Что делать? Стоять, бежать, да? Улететь? Какие-то такие, знаете, мысли у вас в голове будут роиться. Вы потом будете с кем-то про это говорить, смеяться будете, конечно, от души. Ну, а дедушку этого будете обходить стороной. Ну, старый развратник, мало ли там, что ему там в голову войдет. Но этого дедушку вы хорошо знаете, он никогда не был замечен в таких вот вещах, да? В таких вот желаниях, никогда не предлагал вам этого. А тут на тебе такое. Ну, не дедушку очаровала, да? Вы такая, вы всех можете очаровать. Интересный, конечно, момент. Дедушка, может даже какой-то дедушка-сосед, может быть это там на работе у вас какой-то дедушка работает. Ну, это, конечно, очень неприлично, но очень забавно. Вы совершенно не оскорбитесь, этого я не вижу. Но у вас такие мысли, что вот он старый развратник, куда ты лезешь, дедушка. Да, такие вот у вас мысли. И вроде смешно, но с другой стороны немножко грустно. Вот, вроде дедушка неплохой, но с другой стороны потянула дедушку на сладенькое, да. Ну, девочки, что есть, то вам я и рассказала. Мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.